И всем привет, дорогие друзья, меня зовут Банан. И в этом видео мы приехали за грибами. Если что, мы находимся на Песочной горе. Сейчас мы ищем белые грибы. Со мной еще тут дед. Мы заходим вот сюда вот и пытаемся искать грибы. Я к вам вернусь, когда, наверное, найдем уже первый гриб. Подписчики, грибов что-то нету. Мы, мне кажется, пришли на метров 30. О, ребята, мы нашли первый гриб. Сейчас их за кадром к нему доберусь. Подписчики, обалдеть, белый гриб. Это беленький. Обалдеть. Все, ставь на паузу. Ребята, дед не разбирается, и поэтому он сказал, все, ставь на паузу. А надо говорить, знаете как? Все. Я сам запутался. Опа! Это какой дед? Поганку нашли. Целебную поганку нашли. Мы к вам вернемся, подписчики. Ребята, мой старший брат нашел белый. Смотри, какой хороший. Ага. Мой старший брат нашел. Мы к вам вернемся еще. Ребята, мой брат нашел опять уже целых два белых тут. Вот. Вот и вот еще. У него уже три. Тут 3 подписчики. Это как вообще? Я не понимаю. Мы к вам вернемся еще. Подписчики, пошел уже даже дождик. Но он что-то мелкий. Я не понял. На меня что-то капнуло то не капнуло. Что-то не понял. Мой брат опять нашел белый. Чего? Как это понимать вообще? Я не понимаю. Что-то происходит сегодня. Мы к вам вернемся еще. Ребята, мы нашли вот такие вот грибы, но это не белые, жалко. Если бы были белые, это было бы круто. И вчера мы, кстати, тоже ходили за грибами, но как бы мы с дедом набрали 1 пакет, и мой старший брат набрал 1 пакет. Ребята, мой дед нашел вот такой вот огроменный гриб. Мы к вам еще вернемся. Ребята, еще, мне кажется, утро мы уже для вас снимаем ролики, поэтому поддержите нас и поставьте лайк, и про красную кнопку подписаться не забудьте. Ребята, мы сейчас поднимаемся на большую гору, и поэтому мы идем очень долго. Ребята, мы сейчас находимся на Песочной горе, и на Песочной горе вот такая вот гора. Мы к вам вернемся. Ребята, вот на какую мы еще высоту забрались. Это, мне кажется, мне очень сейчас страшно. Мне кажется, для вас это кажется, что это мало, но это в реальной жизни очень много. Ё-моё! Ребята, я скольжу. Мы к вам вернемся. Ребята, сейчас буду спускаться. Я к вам вернусь, когда спущусь. Ё-моё! Я сейчас спускаюсь. Голован! Ребята, мы уже пришли в низину. Ну, короче, сейчас мы тут находимся. Ищем грибы, кстати. Поддержите наш лайком, кстати, и подпиской. Ну, пожалуйста, подписывайтесь. Я уже вас 2 раза прошу подписаться в этом ролике. Вы видите, какая вот там вот гора? Я за брусникой, когда пойду, я еще пойду. Еще сниму бруснику. Мы к вам вернемся. Ребята, сейчас грибов что-то нету. Я не вижу грибов. Но тут есть кусты. Помните, я снимала свои первые ролики, когда я показывала вам кусты черники? Вот эти кусты уже. Ага, лес, кстати, тоже очень красивый. Тут сосновый бор, мне дед мой сказал. Мы к вам вернемся еще. Подписчики, еще дышатся тут очень легко в этом сосновом борту, или как там он? Бору. Мы к вам вернемся. Ребята, я подхожу к непроходимому лесу, или он еще называется дремучий. Вот. Тут одни елки темные.
И тут можно заблудиться легко. Понятно? Надеюсь, что всем понятно реально. Так. Я нашел мухоморы. Может, я заснял их, кстати. Я их, по-моему, заснял. И, кстати, ставьте лайк и подпишитесь на мой канал и на канал Медока. Медок. Юху! Паркур! Паркур! Кстати, для начала я был в Майнкрафте, кстати, нубом полным. Но потом меня научили крафтить. Сейчас небольшая была рекламка про Майнкрафт, можно сказать. А пока что... Ну вот рядышком прям дремучий лес. И он и там еще. Представляете, подписчики? Так. Сейчас я подошел уже к своему деду. И мы к вам вернемся. Ребята, мы нашли маму с папой белых грибов. Вот они. Вот маленький, а вот большой. У них еще какие-то муравьишки ползают. Я не понимаю, кто это. Мы к вам вернемся еще. Ребята, мой старший брат, ему, кстати, 12 лет. И он нашел еще один гриб. Сейчас. Смотрите, как он согнулся. Обалдеть. Круто. Может, тут, кстати, рядом еще будет. Стоп, где ты его сорвал? Тут? Вон. Ага. Может, рядом будет. Поэтому ищем тут. Мы к вам вернемся. Подписчики, мы идем к деду. Он далеко уже ушел. Поэтому мы идем. Мы к вам вернемся, когда дойдем до деда. Ребята, жалко, что этот гриб не белый, потому что посмотрите на него. Обалдеть. Я просто в шоке. Я не понимаю, как такие грибы растут. Но что-то грибов сейчас. Так. Ребята, мы к вам вернемся за кадром. Ребята, у деда, кстати, моего, помню, у деда моего украли лодку. Представляете? У моего деда украли лодку. Но ее нету. Просто нету. Мы к вам вернемся еще. Кстати, если мы лодку найдем, то мы поедем на ту сторону искать грибы. Там, мне кажется, будет больше шансов. Ребята, дождь пошел. Пошел дождик. Дождь пошел. У меня, слава богу, есть капюшон. Ой, ё-моё, ребята. Все, я в капюшоне. Вот так странно выглядит, мне кажется. Ой, ребята, я нашел гриб. Отлично. Так, ну пошел уже дождь. Мне кажется, на ваших экранах видны капельки. Я сейчас протеру. Я протер рукой просто. Опа, что там? О, ребята, еще один. Рядышком еще один. Так, может быть, что-нибудь тут найдем сейчас. Грибы. Так, ребята, мы к вам вернемся. Ребята, пошел целый ливень. На ваших экранах, наверное, капли есть. На моем экране много капель. Так. Так, ребята, мы к вам вернемся. Ребята, мы немножко с моим дедом разделились. Это что за фигня? Погодите, ребята, я к вам вернусь. Я, в принципе, наладил. Проблемы с камерой какие-то. Короче, ребята, вон там мой старший брат. Так. Так, ребята, мы с дедом, кстати, разделились. У меня экран потеет, будто бы вообще. Либо это туман какой-то на камере появился. Так. Ищем грибы, ребята. Но я пока ничего не могу найти. И, кстати, если вы хотите, чтобы через 2 дня я вам кое-что показал, обязательно поставьте лайк. И напишите в комментариях обязательно. И колокольчик. Обязательно без колокольчика никуда. Не понял. Это поганка. Дождик реально есть. Большой.
Так. Ну, я уже рядом с своим братом, можно сказать. И как я и говорил, ему 12 лет. Мне 7, и моей сводной сестре Милане 8. Так, я сейчас подойду к своему брату. Вниз спускаться! Вниз! Ребята, я нашел белый! Я нашел! Я нашел! Гигантский, ребята! Я нашел его, да. Сейчас его порежу. Вот его режут. Смотри, Обалдеть. какой Тёма нашел. Банан. Ага. Банан-грибник. Да, бананы это, кстати, вкусно. Но я не ем, потому что это мои сородичи. Ха. Всё, Тёма, я скажу вам тебе. Это все равно твой, окей? Угу, так. Я сейчас за кадром к вам вернусь. Ребята, смотрите, какой мой дед нашел гриб. Да, Обалдеть, он какой Тёма крутой. примерно такой же он нашел. Вон, смотри. Ага. Так, подписчики, я к вам вернусь за кадром. Так, ребята. Так, ребята, идем, значит, мы сейчас за грибами. Ну, мы, точнее, уже за грибами. Так. Идем. Кстати, вот собака моей бабушки. Я сейчас в деревне Устье-Тулакса. Так. Так, ребята. О, я домик нашел. Представляете, целый дом. Ну, для Моти целый лес — это целый город со 100 голыми городами. А хотя для нас тоже это 100 городов лес, мне кажется. Но мне кажется, Россия — это, кстати, самая большая страна. Кто не знал. Так, подписчики, я к вам вернусь. Ребята, сейчас я вам покажу, скоро я вам покажу высоту горы. Ребята, смотрите высоту горы. О, грибок, грибок. Хорошечно. Так. Большой? Не, небольшой. Покажи. Так, сейчас я, возможно, залезу на нее. Так, ребята, я залазю на эту гору. Экстрим. Посмотрите, сколько мне идти, а вот сколько я прошел только что. Ой, ой, наверное, белых будет там много. Обалдеть, ребята. Так, ребята, за кадром я к вам вернусь. Ребята, я, конечно, не залезу на полную. Вот сколько мне осталось. Но я достаточно высоко так-то. Ё-моё! Ребята, посмотрите, сколько мой брат маленький. Так, все, ребята, за кадром я вылезу. Ай! Блин. Так. Ребята, я слез. Ну и что ж, на этом будем заканчивать. С вами был Банан. Всем пока-пока.